Извините, у меня слетело. Вот это, можно сказать, вторая часть. Мажок дали пароль. Смотрите, что мы делаем. Бамс. Дверь открыть. Тут выпадает нам на дверь четвертый. А кто? А где? Что нам выпало-то? Нам ничего не выпало. Просто вот так вот сделать. Он все равно нас запалит. Потому что открыта дверь. Челик, мы уже знаем. Что-то здесь не так. Кто включил панель управления? Что-то здесь не так. Или почему открыта дверь? Кто открыл? Кто включил панель управления? Найс! Вторая жизнь у нас. Поэтому хорошо это очень. Угу. Ну, значит. Челик. Надеюсь. Чего? Ты все равно нас не убил. Это уже посложнее, потому что... Смотрите, сюда нужно вставить какую штучку. Эта штука лежит. Я понятия не имею. Где-то. У нас тут просто нету ничего. В прошлые разы я правда проходил эту ролик. Смотрите, нам просто находить. Где? Пожалуйста, скажите. Нет, я не уйду из этой игры. Спасибо. И она у меня сейчас из рук пропадает, да? Что это там шумит? Собака. Смотрите. Пожалуйста. Пощади нас. Пощади нас. О! Крем-блюре. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Видимо, показалось. Хорошо. Ему показалось, но тупой. Как кепка. На как отвертка. Не, ну нам же нужна отвертка. Ну да, кстати, нам нужна отвертка. Я думал, там еще нам кое-что дадут, но, наверное, в билете будет эта штучка одна.
про который... А тут будет деревяшка. Тут ни хера не будет. Тут будет деревяшка. Будет рычаг. У нас деревяшки. Нам срочно нужна деревяшка, потому что без деревяшки давно мы никуда почти не уйдем. Потому что деревяшка нам нужно закрыть вот эту дверь, чтобы он не зашел. А где тут деревяшка? Создайте деревяшку. Вот если вы сейчас мне правда дадите деревяшку, я правда уйду из игры. Вот только этот уровень пройду. Правду говорю. Даю своего пацана, что я уйду из этой игры. Угу. Тут же должна была быть деревяшка. Ну, пацанчик, ну дай деревяшку. Я тебя прошу. Ты же мой друг. Ты мой друг, да? Поэтому ты мне должен дать деревяшку. Я сюда выбралась. Мне кажется, что так. Ну, мы еще должны оценить. Кажется, она где-то на видном месте, просто я ее не замечаю. Потому что почти все из дерева. Раз. Включаю. Нет, нет. Что это за шум? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Чё? У тебя не хватит времени, чтобы сбежать. Клянусь. Давай, быстрее! Давай. Ну что, заходи. Ага! Попался! Нет. Ну что я ей говорил? Ладно. Всем пока-пока, с вами был Дима. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем пока-пока.